Также мы провели в, на презентации акции СТЗ за Грошимом». Не сказать, что органы власти закрыты, там, вот они, смотрите, непрозрачны, вот какие они. Просто понимаем, что, э, ну, как бы, может быть, там, нет... не по Приходите к нам еще рассказать. проблему, они собрали эти подписи, пришли, сказать, ребята, депутаты, вы вот на что здесь сидите, которые они просто не выполняют. Я бы хотел еще добавить, забыл очень важный момент. Запорожский областной совет соответствует только на 18%. Он, так сказать, перенял опыт хороших у нас органов местного управления и начал в своей деятельности поименное голосование официально уже, так сказать, оприлюдного. Запорожский горсовет соответствует только на 7% проанализированным нормам. И в своей деятельности он принимает как бы так как бы внедрил к лучшей практике один из немногих в областном нашем ЦИИ в области участия в системах электронных закупок до, до пороговых закупок. И, конечно же, осуществляет видеотрансляцию через наш муниципальный телеканал. Сейчас мы готовим, подготовили рекомендации, в которых мы указали нужные изменения, которые мы выявили в ходе Наши аналитики, меморандумы, э, и рекомендации будут подписываться со всеми политическими партиями и кандидатами, которые будут баллотироваться в эти органы местного самоуправления.